отпишет, чтобы мы радовались знаете друзья я скажу что у нас есть сила радовать некоторые люди говорят ну я не могу радовать если бы у нас не было этих сил чаще всего наши волнения они э, субъективные они очень ну я бы сказал э, ненастоящие то есть мы часто волнуемся по каким-то мелочам но на самом деле на самом деле не стоит об этом волноваться. И Павел говорит, все заботы ваши возложили, апостол Петр, Чисто. что любезно, что добродетели, похвала, о а том помышляйте. Друзья, мы много о чем помышляем. И в нашей голове очень много разных мыслей. Но Павел говорит, что приложите усилия, размышляйте, помышляйте. Как, чтобы помышлять? Где брать информацию для помышления или размышлений? Друзья, Господь дал нам свое слово. И если мы посмотрим в процентном соотношении, сколько мы тратим времени на какие-то суетные свои дела, то приняли, слышали, видели во мне, то исполняйте, и Бог мира будет с вами. Смотрите, апостол Павел очень любит сочетание слов таких, радость и мир. Вот этот отрывок начинал с того, что радуйте всегда в Господе. И заканчивай тем, что говорит, с вами вот так мы разбирается рим на двороке, на площадь Слава Богу. Я вырушенной пустынностью этих людей. Три против двух роков. Как раз в эти дни Справится нам на этом.